Николаевич, во-первых, с победой. Во-вторых, пожалуйста, а -а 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 -а. как вы так сегодня победа как легко далась вашей команде? Конечно, после вчерашней игры много было потрачено и физических сил, и психологических сил. немного я думаю, что за счет того, что у нас более длинная лавочка была, вот, и все-таки расстучались, дали ребятам такой, как говорится, посыл, чтобы они не расслаблялись, надо все-таки в этой ситуации хоть играть этот матч не не и потешиться, и утешиться этим местом. Хотя для нас это не результат, мы настраивались на первое место, но так сложилось, будем работать дальше. 진짜, Сегодня уже утром сказали, что в следующем сезоне Сан-Доу будет играть в первой лиге, насколько информация соответствует действительности. Я даже не слышал. Я эту информацию... Мне вчера звонил один журналист и спрашивал. Я, говорю, я это первый раз слышу. Поживем и видим еще целое лето, поэтому будем работать. Какое еще не руководство. Мы починимся.